Приветствую вас на своем канале, меня зовут Елена. В сегодняшнем видео мы с вами свяжем джемпер 3 цвета. Вязала я его из мериносовой шерсти итальянского производителя, из пряжи BBB Record и BBB Premier. Решила совместить, так как данная пряжа, она в принципе немножко разного метража. BBB Record это 50 грамм 175 метров, а BBB Premier это 50 грамм 125 метров. Ну, по визуальным таким вот параметрам считаю, что нитка достаточно одинаковая. Но не во всех это оттенках. Вот, например, у меня есть BBB Premier, он розовый, там нитка сама толще. Здесь вот как раз такая же, как и в рекорде. Значит, вязать я его буду из 3 цветов. Вот таких вот: светло-голубой, светло-серый и такой вот сиреневый, приглушенный. Решила совместить эти 3 цвета. Начну, пожалуй, вот со светло-голубого. Значит, вязать я буду его в 2 нити. Для вязания вам также понадобится счетчик рядов, сантиметровая лента, спицы. Спицы, смотрите, 3,5 на короткой леске 40 сантиметров. И еще 3,5 чулочные спицы для вывязывания рукавов, допустим. Или если есть у кого-то укороченные спицы, тоже подойдут точно такого же размера. Спицы 4,5 на короткой леске. Это для основного полотна. И вот на длинной леске, когда я уже буду туловище вязать свитера, то есть я поменяю спицы на более длинные с леской. Вот маркеры для вязания. И, конечно же, дополнительная нить любого цвета для сбрасывания петель рукавов. Вязать мы с вами будем джемпер регланом сверху вниз. Поэтому все расчеты мы будем делать для реглана сверху вниз. Значит, для того, чтобы связать этот свитер, вам необходимо снять мерочки у себя. Например, длину вашего туловища, какой вы хотите свитер по длине. Также обхват запястья для рукавов, обхват горловины, обхват груди. Я пока еще их не снимала, но сейчас запишу, все вам буду рассказывать постепенно. Вот я решила набрать 92 петли. Джемпер у меня будет с высокой горловиной, потому что я хочу связать изделие, чтобы оно было у меня теплым и закрывало мое горлышко, так как горло у меня это слабое место. Вот приблизительно вот так будет выглядеть мой джемпер. Здесь у меня будет резиночка 1 на 1. Здесь у меня будет туловище с резиночкой 1 на 1. Ну и будет здесь 3 полоски цвета. 3 полоски цвета. Так. Значит, ну давайте приступим к вязанию. Так, девчонки, вот я сняла с себя следующие мерки. Обхват груди, обхват талии, обхват запястья и обхват, это написала я обхват бедер, но здесь у меня обхват в том месте, где будет заканчиваться мой джемпер. Это моя мерка. Вы вяжете вот как вы считаете, какой длины вам необходимо, там и снимаете внизу эту мерочку. Длина моего изделия будет где-то приблизительно 63-64 сантиметра. Для себя я так решила, что мне нужен джемпер такой длины. Ну все, значит, на спице 3,5 набираем любым удобным способом 92 петли. И вяжем резинку 1 на 1. Смыкаем эту петли в круг и провязываем одну лицевую, одну изнаночную на протяжении такой длины, которая вам необходима. Я провязала свою горловину резинкой 1 на 1. Сейчас скажу, сколько сантиметров. 18 сантиметров. Сейчас я начинаю делать ложную кетлевку на горловине.
чтобы разделить нашу горловину и туловище. Для того, чтобы ее сделать, я беру спицы на размер меньше. Спицы номер 2,5. И делаю вот такие вот накиды. Делаем накид на себя, провязываем лицевую петлю. Опять накид на себя, провязываем лицевую петлю. На себя, провязываем лицевую петлю. Накид на себя, провязываем лицевую петлю. Так мы делаем со всеми петлями в этом ряду. Все петли у нас в этом ряду будут лицевые. Делаем так до конца ряда. Встречаемся с вами в начале следующего ряда. Я провязала первый ряд нашей ложной петлевки, повесила маркер. Сейчас у меня на спицах 184 петли. Второй ряд мы вяжем следующим образом. Все накиды наши мы будем провязывать скрещенной изнаночной. Вот наш накид. Мы ставим рабочую нить перед ним и подхватываем накид за переднюю стенку. Вот таким вот образом провязываем его изнаночной петлей. А лицевую петлю мы переснимаем рабочую нить за работой. Опять изнаночная петля у нас будет скрещенная, наш накид за переднюю стенку. А лицевую петлю переснимаем нить за работой. Так мы вяжем до конца нашего ряда. Все накиды мы провязываем за переднюю стенку скрещенной изнаночной петлей. А лицевую петлю переснимаем нить за работой. Немножко неудобно, но что делать? Все вяжем так самостоятельно до конца нашего ряда. Вот наш третий ряд. Я буду провязывать его вместе с вами. Смотрите, у нас сейчас первая петля идет изнаночная. Изнаночные мы теперь в этом ряду будем переснимать. Рабочую нить перед петлей. Вот таким вот образом. Снимаем, переснимаем. А лицевую провязываем. Изнаночную мы переснимаем за дальнюю стенку, а лицевую провязываем лицевой. Изнаночную мы переснимаем, лицевую провязываем лицевой. Так мы делаем до конца этого ряда. Все делаем так самостоятельно. Встречаемся с вами в следующем ряду. Вот я к вам вернулась, и у нас с вами четвертый ряд. В четвертом ряду также мы начинаем с изнаночной петли. Изнаночные петли мы будем провязывать изнаночной за переднюю стенку, а лицевую переснимать нить за работой. Изнаночную провязываем за переднюю стенку, а лицевую переснимаем нить за работой. Изнаночную провязываем за переднюю стенку, лицевую переснимаем нить за работой. Таким образом вяжем до конца нашего ряда. Пятый ряд. В пятом ряду мы будем изнаночные переснимать нить перед работой, а лицевые провязывать. Так же, как мы делали это в третьем ряду. Изнаночные снимаем за заднюю стенку нить перед работой, лицевую провязываем лицевой. Изнаночную снимаем, лицевую провязываем. Так мы делаем с вами до конца ряда. Встречаемся в следующем ряду. Я закончила вязать пятый ряд, и дальше нам нужно будет вернуть наше прежнее количество петель. 92 петли. Я беру спицы 4,5. Этими спицами я буду дальше вязать реглан и все туловище свитера. Значит, что мы делаем? Мы провязываем по 2 петли вместе одновременно за переднюю стенку. Вот таким вот образом. Лицевую и изнаночную мы провязываем вместе за переднюю стенку. Так мы вяжем до конца ряда с вами. И будем уже смотреть, что у нас получилось. Все, вяжем до конца ряда. Все, мы с вами
обработали нашу горловину кетлевкой. Смотрите, как красиво она выглядит. Это лицевая сторона. А так она выглядит с изнаночной стороны. Все, дальше мы с вами начинаем вывязывать реглан. Дальше мы возвращаемся опять к нашим расчетам. Рисуем круг, наш реглан. Вот наши 92 петли. Значит, регланная линия у нас будет состоять из 2 петель. Регланных линий будет 4. 2, 2, 2, 2. Значит, 2 с одной стороны рукавов и 2 с другой стороны рукавов. Это у нас спинка, это перед, этот рукав, это рукав. Значит, 92 петли. Я вычла 8 петель реглана. Получила 84 петли. Вот это количество петель я разделила на 3 части. То есть на перед, спинку и рукава. И получилось 28 петель. Значит, 28 петель у меня уходит на перед, 28 петель у меня уходит на спинку, и 28 петель я должна разделить на 2 рукава. У меня получилось по 14 петель. Дальше в нашем изделии мы будем вывязывать росток. Росток высотой я буду вязать 6 сантиметров. Для того, чтобы связать 6 сантиметров ростка, я должна эти сантиметры перевести в ряды. В 1 сантиметре у меня 2,7 ряда. Поэтому 6 сантиметров я умножаю на 2,7 ряда, и получается у меня 16,2 ряда. Я округлила до 16 рядов. То есть росток у меня будет составлять по высоте 16 рядов. 16 рядов я поделила на 2. Получилось 8. 8 недовязываний мы с вами будем делать вот здесь вот по спинке. Ходить туда-сюда, туда-сюда. Вот эти вот 8 недовязываний, то есть наш рукав, я поделила на 8 частей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И разделю это. 14 я поделила на 8, и получился у меня там 1,7. Ну, в общем, по 2 петли я вот так вот распределила. Здесь 2 петли, здесь 2 петли. Здесь 2 петли. Мы будем вот так вот ходить, их собирать. С лицевого ряда, с изнаночного ряда, пока не провяжем все эти 8 групп нашего рукава. Значит, и пока мы будем с вами вывязывать наш росток, то есть у нас на спинке получится больше петель на 8. На 8 петель больше, чем на переде нашем. Значит, поэтому из петель спинки я вычла эти 8 петель и прибавила к петлям переда. У меня получилось, что на спинке у меня будет 20 петель, а на петлях переда у меня будет 36 петель. Сейчас мы с вами начинаем распределять наши петли регланных линий, вешать наши маркеры. На начало вязания, начало ряда у меня будет вот здесь вот начинаться перед петлями спинки. Здесь я повешу свой зеленый маркер. Вот я его повесила. Дальше я провязала 2 петли лицевые, повесила маркер. Это окончание регланной линии. Дальше я провязала 20 петель спинки, повесила маркер. Провязала 2 петли, замкнула нашу регланную линию. Провязала 14 петель рукава, повесила маркер. 2 петли регланной линии, повесила маркер. Теперь я вяжу 36 петель нашего переда. Вот я провязала петли переда, вешаю маркер, провязываю 2 петли регланной линии, также вешаю маркер. И здесь у меня должно оставаться 14 петель. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14.
провязываю их до зеленого маркера. Это петли нашего второго рукава. Все, мы с вами провязали подготовительный ряд нашего реглана. Теперь мы начинаем вывязывать наш росток, делать прибавки по лицевой стороне перед петлями регланной линии, здесь и здесь. А с изнаночной стороны мы прибавки делать не будем. Давайте покажу сначала вам на схеме, как мы будем с вами и что делать. Вот мы сейчас пришли к началу ряда. Вот наше начало ряда, начало нашей регланной линии. Я провяжу 2 петли регланной линии, сделаю здесь первую прибавку, вот здесь. Дальше провяжу петли спинки, сделаю прибавку вот здесь, сделаю прибавку после регланной линии и захвачу первую группу наших петель. Вот эти 2 петли я захвачу и отмечу их, разверну работу и пойду вязать изнаночными петлями вот до этой группы петель. Провяжу здесь 2 петли, поверну опять на лицевую сторону, и вот здесь вот опять, и здесь вот первый раз я сделаю прибавку. То есть первую прибавку мы с вами сделаем сейчас вот здесь. Давайте наглядно уже посмотрим, как я буду все это делать. Расчеты далеко не убираем. Все эти петли мы будем с вами отмечать, чтобы не запутаться. Значит, начало ряда я перекидываю наш зеленый маркер, провязываю 2 петли регланной линии, перекидываю маркер и делаю прибавку. Вот таким вот образом. Накинула петлю, вяжу дальше до следующего маркера, до петель рукава. Я дошла до маркера и делаю перед маркером еще одну прибавку. Перекидываю маркер, провязываю 2 петли регланной линии, перекидываю маркер, делаю прибавку. Все, и сейчас я захватываю вот эти 2 петли, провязываю 2 петли, поворачиваю работу на изнаночную сторону, переснимаю эту последнюю петлю и затягиваю нить рабочую от себя вот таким вот образом. И вяжу уже изнаночными петлями, прохожу начало ряда. Ну, давайте довяжем до зеленого маркера изнаночными петлями, потому что мы на изнаночной стороне. Так. Я провязываю здесь изнаночные за переднюю стенку. Это у нас прямые поворотные ряды. Так, девочки, все мои накиды с изнаночной стороны я провязываю за заднюю стенку. Там мне петля, ой, этот маркер зацепился. Так, вяжу я изнаночными петлями. Вот здесь вот я отметила, что прибавки я сделала. Эти 2 петли я обвела. Теперь я иду вот к этим вот 2 петлям по изнаночной стороне.
Так, вот наш накид, смотрите. Я его провязываю. Вот так вот подцепляю его за заднюю стенку изнаночной петлей. Так, перекидываем маркер. Вяжем 2 петли регланной линии. Все, мы в начале ряда. Перекидываем маркер и провязываем 2 петли. 2 петли мы провязываем изнаночными. Раз, два. Разворачиваем нашу работу на лицевую сторону. Переснимаем последнюю петлю лицевую на правую спицу и затягиваем ее к себе вот таким вот образом, чтобы не было дырочки, мы так делаем. Значит, вяжем лицевую петлю. Так, здесь мы давайте обведем. И идем вот до этой группы петель для следующей. Сейчас мы здесь сделаем прибавку перед регланной линией, потому что мы на лицевой стороне. Делаем прибавку, перекидываем маркер, провязываем 2 петли регланной линии, перекидываем маркер, делаем прибавку, вяжем лицевыми петлями. Идем мы по спинке сейчас в данный момент, провязываем петельки спинки. Вот мы его провязываем. Наш реглан провязываем. Так. До маркера. Так. До маркера. Доходим вот мы до маркера перед нашими рукавами. Делаем прибавку. Перекидываем маркер. Провязываем 2 петли регланной линии. Перекидываем маркер. Делаем прибавку. Провязываем дальше наши петли. Ищем нашу двойную петлю. Вот она, наша двойная петля. Видите, как она выглядит? Вот так вот. Провязываем ее лицевой. И после нее вяжем еще 2 петли лицевые. Раз, два. Поворачиваем работу. Отмечаем здесь эту группу петель. И вяжем уже по изнаночной стороне вот до этих 2 петель. Так, переснимаем эту петлю изнаночную на правую спицу и затягиваем ее от себя. От себя. Вот здесь я поправляю. Вы видите, у меня двойное вязание. И я не провязала одну нить. То есть петля у меня получилась с одной этой. Сейчас я ее поправлю быстренько. Всегда у меня под рукой лежит крючок. Вдруг что-то где-то, я быстренько это все исправляю. Вот так вот. Все, мы исправили. Все так же у нас. Так, все провязываем изнаночную петлю. Наш накид мы вяжем за заднюю стеночку с изнаночной стороны. Вот он. Аккуратненько подцепляем его и провязываем. Так, перекидываем маркер. Вяжем 2 петли регланной линии. Перекидываем маркер. Провязываем наш накид изнаночной петлей. Вяжем вот до этого маркера, до оранжевого. Сейчас я к вам вернусь. Я почти дошла до оранжевого маркера. Провязываю накид за заднюю стеночку изнаночной петлей. Перекидываю маркер. Вяжу 2 петли регланной линии. Перекидываю маркер. И ищу здесь, довязываю до двойной петли. Это наш накид. Его я провязываю тоже изнаночной петлей. Вот таким вот образом. Дальше. Так. Вот наша двойная петля. Вот она.
вы ее сразу же увидите. И нам нужно ее провязать изнаночной. Аккуратно подцепить вот так вот задние стенки. Провязываем ее изнаночной петлей. Вот не до конца я тут. Вот. Провязала. После двойной петли нам нужно провязать еще 2 петли. Раз, два. Здесь мы разворачиваем работу на лицевую сторону. Перекидываем эту петлю на правую спицу и затягиваем хвостик к себе. Рабочую нить к себе затягиваем. Заводим ее за левую спицу аккуратно и вяжем уже лицевыми петлями в обратном направлении. Здесь мы делаем прибавки перед регланной линией и после нее. Так, перекидываем маркер, вяжем 2 петли регланной линии, перекидываем маркер, делаем прибавку. Провязываем петли спинки, делаем прибавку здесь, и я к вам вернусь на этом месте. Я провязала петли нашей спинки, сделала 2 прибавки до линии реглана и после нее. Здесь я ищу нашу двойную петлю. Вяжем лицевые петли до нашей двойной петли. Вот она. Вот. Двойную петлю я провязываю лицевой за переднюю стенку. Провязала. И после нее захватываю еще 2 петли. Раз, два. Работу свою поворачиваю на изнаночную сторону. Переснимаю последнюю петлю на правую спицу и затягиваю рабочую нить от себя. И иду вязать в обратном направлении. Здесь я отмечаю, что я провязала. И иду вязать вот до этой группы петель изнаночными петлями по изнанке. Там я также буду искать двойную петлю. Давайте, когда я дойду до двойной петли, я к вам вернусь. Так, вот я пересекла начало нашего ряда и ищу свою двойную петлю, вяжу до нее. Вот она. Вот она. Я ее должна провязать изнаночной петлей. Аккуратно поддеваю ее заднюю стенку. Вот как вам показать. Вот она. И провязываю ее изнаночной петлей. Так, все, я ее провязала. После нее я беру еще 2 петли, провязываю их изнаночными. Отмечаю. Поворачиваю работу. Переснимаю эту петлю на правую спицу и затягиваю рабочую нить к себе. Вот таким вот образом. И уже буду идти вот отсюда до следующей группы петель. Давайте также провяжем с вами. Не забываем делать накиды. Провяжем с вами по лицевой стороны петли нашего рукава. Дойдем до начала ряда. Вот я дошла до начала ряда. Здесь мы делаем прибавку около регланной линии. Дальше провязываем 2 петли регланной линии. Перекидываем маркер. Делаем прибавку. Вяжем петли спинки самостоятельно. Встречаемся вот здесь, около оранжевого маркера. Вот я подошла к своему оранжевому маркеру. Делаю накид. До него перекидываем маркер. Провязываю 2 петли регланной линии. Перекидываю маркер. Делаю еще один накид. Я уже на петлях рукава.
Здесь я должна найти свою точку разворота, свою двойную петлю. Я вяжу спокойно до моей двойной петли. Вот она, вот она. Провязываю я эту петлю лицевой за переднюю стенку. И от нее я провязываю еще 2 петли. Отмечаю их. Раз, два. Все. Разворачиваю свою работу на изнаночную сторону. Переснимаю последнюю петлю на правую спицу. Затягиваю рабочую нить от себя. И вяжу уже в обратном направлении изнаночными петлями без прибавок. Сейчас я провязываю петли нашего рукава. Провязываю все накиды за заднюю стенку изнаночной петлей. Вот таким вот образом. Перекидываю маркер. У меня идут 2 петли регланной линии. Перекидываю маркер. Сейчас здесь будет накид. Я его провяжу за заднюю стеночку. Вот. Я на спинке провязываю петли спинки. Давайте провяжем их самостоятельно и встретимся с вами после зеленого маркера. Вот я дошла до зеленого маркера. Здесь я провязываю свой накид. Напоминаю, что сейчас мы на изнаночной стороне. И иду до своей двойной петли. Ищу свою двойную петлю. Так. Вот она, моя двойная петля. Провязываю ее изнаночной, аккуратно подцепив задние стеночки. Вот так. После нее я провязываю еще 2 петли изнаночными. Отмечаю их здесь на своей схеме, что я их провязала. И иду до следующих 2 петель. Так, поворачиваю работу на лицевую сторону, переснимаю лицевую петлю. Так, сейчас я, чтобы она мне не развернулась, я ее переснимаю. Так, нет. Затягиваю к себе вот так вот. И иду вязать по лицевой стороне. Так, сейчас я на петлях рукава делаю здесь накиды. Делаю здесь накиды. Провязываю петли рукава. Так, вот дошла до начала ряда. Провязываю лицевую. Делаю здесь накид. Перекидываю маркер. Провязываю 2 петли регланной линии. Перекидываю маркер. Делаю накид и вяжу петли спинки. Давайте провяжем петли спинки самостоятельно. Перед вот этими маркерами я к вам вернусь. Вот я дошла до маркера. Делаю здесь накид. Перекидываю маркер. Провязываю 2 петли регланной линии. Перекидываю маркер. Делаю накид. И ищу свою двойную петлю. Вяжу себе спокойно до двойной петли. Вяжу, вяжу, ищу спокойно свою двойную петлю. Так, вот она у меня. Вот она, двойная петля. Я на петлях рукава сейчас. Провязываю ее лицевой за переднюю стенку.
И провязываю еще 2 петли. Не забываем отмечать еще 2 петли из следующей группы. Провязали. Поворачиваем работу на изнаночную сторону. Переснимаем эту петлю. И затягиваем нить за спицу. И идем вязать изнаночными петлями. Провязываем петли рукава. Так, провязываем петли рукава изнаночными. Наши накиды здесь вяжем и встречаемся с вами вот после зеленого маркера на изнаночной стороне. Вяжем здесь спокойно изнаночные петли вот до сих вот пор. Вот мы с вами дошли до зеленого маркера. Перекидываем его. Провязываем здесь накид. И вяжем изнаночными петлями дальше, ища нашу точку разворота, нашу двойную петлю. Так, вот она, я дошла до нее. Аккуратно ее поддеваю и провязываю изнаночной задней стеночки ее. Вот, изнаночной. И еще провязываю 2 петли следующей группы. Отмечаю их. Вот я их провязала. И иду уже до вот этих 2 петель. Поворачиваю свою работу. Переснимаю петлю лицевую. Затягиваю рабочую нить к себе. И вяжу уже лицевыми петлями наши петельки рукава. Петельки рукава вяжу. Делаю накиды вдоль регланных линий. Так, давайте мы провяжем самостоятельно петли рукава. Сделаем здесь накид. Провяжем с вами петли спинки. Сделаем также здесь накид и здесь накид. И встретимся вот тут. Так, все я провязала. Сделала здесь накид. Дальше я на петлях рукава ищу свою двойную петлю. Все так же, как обычно. Вяжу себе спокойно до двойной петли. Так, вот она. Провязываю ее лицевой за переднюю стеночку. И после нее провязываю еще 2 петли. Так, отмечаю их. И иду уже отсюда вот сюда. Так, 2 петли я провязала. Поворачиваю работу. Перекидываю последнюю петлю на правую спицу и завожу нить за спицу. Так, или нет? Нет, да, за спицу вот так. И вяжу изнаночными петлями до петли рукава, петли спинки. И давайте вот здесь вот возле зеленого маркера встретимся. Провязывайте накиды свои, не забывайте. Я дошла до нашего зеленого маркера. Провязываю накид свой за заднюю стеночку. И ищу свою двойную петлю, точку разворота, так называемого. Так. Все, я уже почти к ней приблизилась. Вот она моя двойная петля. Аккуратненько я ее поддеваю, провязываю изнаночной
И вяжу еще 2 петли после нее. Отмечаю их, поворачиваю работу, переснимаю эту петлю на правую спицу, затягиваю нить к себе и вяжу в обратном направлении лицевыми петлями, делая прибавки перед регланных линией, потому что я на лицевой стороне. Вот это петли рукава у меня сейчас идут. Так, я иду в обратном направлении. Так, делаю прибавку здесь, перекидываю маркер, вяжу 2 регланные линии, петли, вернее, перекидываю маркер, делаю прибавку, вяжу петли спинки. Давайте провяжем их самостоятельно и встретимся с вами вот здесь вот. Так, вот я дошла до наших петель рукавов, сделала здесь прибавку и здесь. Я на петлях рукава нашла свою двойную петлю. Я провязываю ее лицевой. После нее я еще 2 петли провязываю, разворачиваю свою работу, переснимаю последнюю петлю на правую спицу, завожу нить за спицу и вяжу в обратном направлении изнаночными петлями. Вяжу петли рукава, вот они, вяжу нашу спинку и встречаемся с вами вот у зеленого маркера. Вот я дошла до двойной петли, провязываю ее изнаночной и провязываю последние 2 петли, вот эти, отмечаю их. Раз, два. Поворачиваю свою работу на лицевую сторону, переснимаю эту петлю и затягиваю хвостик нашей рабочей нити к себе. Все, мы с вами связали росток. Вот он у нас. Вот он. Меряю то, что я связала. По высоте у меня получилось как раз 6 сантиметров. 6 сантиметров от нашей кетлевки. Если вас эта глубина устраивает, то дальше мы продолжаем вязать просто лицевыми петлями, уже не заходя на изнанку, делая прибавки вдоль регланных линий, высоту нашей регланной линии. Но я бы хотела горловину более углубить. Для этого я еще раз возвращаюсь к расчетам, к своим. Углублять горловину свою я буду по переду. Обычно провязывают либо 6 групп петель, либо 8 групп. Я петли нашего переда разделила на 6 групп. 36 я разделила на 6, у меня получилось по 6 петель. Вот они, эти 6 групп по 6 петель. Сейчас я нахожусь вот здесь вот. Значит, я от этой петли иду вдоль наших регланных линий по лицевой стороне. Делаю здесь также все прибавки. Здесь тоже делаю все прибавки. И захватываю вот эту группу петель. Отсюда я разворачиваюсь и уже иду по изнаночной стороне и захватываю вот эту группу петель. Давайте это наглядно с вами посмотрим. Так, вот я развернулась на лицевую сторону. Эту петлю я переснимаю. Вот все, мы затянули. Затянули к себе. Мы на лицевой стороне. Уже пересняла я петлю.
И вяжу уже лицевыми петлями петли нашего рукава. Дошла я до зеленого маркера, до начала ряда. Делаю здесь накид. Перекидываю маркер. Вяжу 2 петли регланной линии. Перекидываю маркер. Делаю также прибавку. И вяжу уже петли нашей спинки. Так, провязываю петли спинки. Дальше провязываю, захожу на рукав, петли спинки провязываю, здесь делаю прибавку, здесь делаю прибавку, провязываю петли рукава, здесь сделаю прибавку и здесь делаю прибавку. И встречаюсь с вами вот на петлях переда уже, после того, как сделаю прибавку. Так, вот я сделала накид, теперь я нахожусь на петлях переда и провязываю 6 петель лицевых. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Поворачиваю работу свою, переснимаю эту петлю, затягиваю хвостик от себя и иду в другом направлении вот к этим петлям. Изнаночными петлями я вяжу в обратном направлении. Сейчас я на петлях переда провязываю здесь накид, перекидываю маркер свой, провязываю еще накид, ой, не накид, а регланные линии, перекидываю маркер, здесь вот еще накид. Теперь я на петлях рукава провязываю петли рукава изнаночными петлями. Так, вяжем, значит, самостоятельно. По изнаночной стороне идем до вот этого. Провязываем петли нашего рукава, петли спинки, петли рукава и встречаемся вот на начале петель переда. Вот я провязала все петли рукава. Теперь я на изнаночной стороне на петлях нашего переда. На изнаночной стороне мы никакие прибавки не делаем. Вяжем просто 6 петель изнаночными. Три, 4, 5, 6. Все, 6 петель провязали. Поворачиваем нашу работу. Переснимаем аккуратно последнюю петлю, затягиваем хвостик к себе. И теперь мы идем с вами вот отсюда уже вот к этой группе петель. Но так как мы на лицевой стороне, обязательно делаем прибавки вдоль регланных линий. Все вяжем самостоятельно. Так, сейчас я прибавку здесь сделаю, чтобы не забыть. Прибавка, петля реглана, оп, 2 петли реглана, перекидываем маркер, прибавка. Все, мы зашли на петли рукава. Значит, вяжем петли рукава, здесь делаем прибавки, вяжем петли спинки, дальше делаем прибавки, вяжем петли рукава и доходим до нашей двойной петли. Встречаемся на петлях переда около нашей двойной петли. Так, вот я дошла до нашей двойной петли. На петлях переда провязываю ее лицевой петлей за переднюю стенку и провязываю еще 6 петель. Пять, 6.
Поворачиваю работу на изнаночную сторону, переснимаю эту петлю, затягиваю рабочую нить и иду изнаночными петлями, вяжу в обратном направлении. Так, вот я провязала, вяжу в обратном направлении до вот этой группы петель. Вот. Значит, провязываем петли переда, рукава, спинки. Еще так, провязываем, значит, петли переда. По изнаночной стороне идем, провязываем тут все накиды, петли рукава, петли нашей спинки. Также здесь все накиды провязываем, петли рукава. И доходим до двойной петли на этой стороне нашего переда, на изнаночной. Так, вот я дошла до нашей двойной петли по петлям переда с изнаночной стороны. Провязываю ее также изнаночной за заднюю стенку. И провязываю следующую группу петель, 6 петель изнаночными петлями. 2, 3, 4, 5, 6. Провязала. Поворачиваю работу на лицевую сторону. Петельку переснимаю, затягиваю наш хвостик, нашу рабочую нить перед спицей. Вот. И отвожу назад. И вяжу уже до начала нашего. Вот до сих пор давайте провяжем до начала ряда по лицевой стороне. И я к вам вернусь. Значит, здесь мы также по лицевой стороне делаем прибавки перед регланными линиями. Не забываем об этом. Вяжем до зеленого маркера, делая прибавки вдоль регланных линий. Так, вот я дошла до зеленого маркера. Перед ним я сделала прибавку. Это у меня 2 петли регланной линии. Перекидываю маркер, также делаю прибавку. Сейчас я на петлях спинки. Провязываем, значит, спинку. Провязываем спинку с вами. Делаем здесь прибавки. Провязываем рукав. Делаем тут прибавки. И ищем нашу петлю на передней части нашего джемпера двойную. Встречаемся возле нее. Так, вот я дошла до двойной петли. Провязываю ее лицевой за переднюю стенку. И захватываю вот эту группу петель. 6 петель еще провязываю. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Разворачиваюсь на изнаночную сторону. Так, значит, здесь я отмечаю, провязала. И вот от этой группы петель я уже иду к последней. Опять через весь наш, все наши петли переда, рукава, спинки, еще одного рукава. Вот иду до последней группы. Перекидываю петлю, затягиваю ниточку назад. И изнаночными петлями вяжу уже в обратном направлении до последней группы петель. Давайте провяжем все эти петли нашего переда, рукава, спинки, еще одного рукава. И встретимся с вами около двойной петли последней на переде, только с другой стороны. Вот тут вот. Провязываем самостоятельно. Вот я дошла до моей двойной петли. Провязываю ее изнаночной. Провязала. И последние 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 петель я провязала. И
Поворачиваю свою работу на лицевую сторону. Здесь я петельки переснимаю и затягиваю хвостик, рабочую нить на себя. Так, все отмечаю, я все провязала. Все, мы с вами провязали наш росток. Теперь мы довязываем этот ряд до конца, делая прибавки. Вяжем, значит, петли нашего переда. Здесь делаем прибавку и здесь. И довязываем до зеленого маркера. И тоже здесь делаем прибавку. И все, встречаемся около зеленого маркера. Все, девочки, росток мы с вами полностью связали. Я довязала свой ряд до конца. Сделала прибавки вот здесь, вот как я вам сказала. И вот здесь одну перед зеленым маркером. Все. Дальше мы с вами вяжем уже полноценный наш ряд, но без прибавок. Дальше мы будем вязать только по лицевой стороне, и прибавки мы будем делать через ряд. То есть у нас будет один ряд лицевой, в котором мы будем делать прибавки, и один ряд изнаночный. Но он тоже будет вязаться по лицевой стороне, и прибавки мы в нем делать не будем. Будем просто провязывать наши накиды. Значит, это сейчас я начинаю изнаночный ряд. Также я вот перешла еще, но не до конца, сейчас перейду, провяжу этот ряд и перейду на точно такие же спицы, как у меня здесь, только с более длинной леской. Значит, я сейчас просчитаю все мои петли. У меня должно быть одинаковое количество петель на рукавах, спинке и переде нашем. Значит, на рукавах у меня по 27 петель, и здесь у меня по 40 петель на спинке и переде. Пересчитайте, сколько у вас петель получилось. Все, вяжем с вами уже лицевой ряд без прибавок. Как бы закрепляем наше вязание. Встречаемся с вами вот около зеленого маркера. Провязываем спинку, рукава, петли переда, еще один рукав и встречаемся здесь. Дальше такой момент. Вот спереди у меня здесь было 2 двойных петли. Одна была здесь, другая следующая здесь, за ней шла. И эти 2 двойные петли я провязала одной вместе лицевой. Вот она у меня, чтобы не было дырочки. А иначе она, если вы будете их по отдельности провязывать, у вас будет дырочка. Я провязала 2 петли вместе. Вот так у меня получилось. Все, вяжем, как мы и планировали, до зеленого маркера. Также, девочки, еще такой момент. Вот здесь нам попадутся наши накиды. И здесь с лицевой стороны мы эти накиды будем провязывать за переднюю стенку. Если мы, когда вывязывали росток, провязывали все накиды за заднюю стенку с изнаночной стороны, то с лицевой стороны мы все наши накиды будем провязывать за переднюю стенку скрещенной лицевой петлей. Имейте в виду. Вот я дошла до зеленого маркера. Провязала, здесь был у меня накид за переднюю стенку, провязала 2 петли регланной линии, сделала здесь, в следующем ряду мы делаем накиды, так как он лицевой ряд. Сделала здесь накид и иду теперь по петлям спинки нашей. В этом ряду мы будем везде, около каждого маркера делать накид. Обязательно. Вот на спицы я еще не перешла, вот сейчас взяла немного поудобнее спицы и вот перехожу как раз на них. Там леска еще длиннее у меня леска 120. Так как я вяжу джемпер себе на большой размер, у меня 52 размер, наверное, как бы не 54. Поэтому заранее взяла спицы на леске 120 сантиметров. Вот. Вот я провязала петли спинки. Делаю здесь накид, как обычно мы делали это в рядах ростка. Точно такой же. Перекидываю мой маркер, провязываю 2 петли регланной линии, делаю еще один накид сразу же и вяжу уже петли нашего рукава. Значит, какой длины вязать нам регланную линию?
Я обычно, знаете как, даже вот, ну, рекомендую вам также. Можете, конечно, измерить у себя это, ну, длину вашей регланной линии. Но я обычно беру кофточку, которая на мне очень хорошо сидит, и меряю по ней. То есть по этой кофточке меряю, и уже тут и померить можно, когда вяжем регланом сверху. Камера у меня плохо фокусируется, уже просто поздно. Я вяжу, тут сижу, у меня камера такая, что ей нужно много света. Вот. Так что берите вот сразу кофточку, потом и примеряйте на себя. Вот с того момента, как вы будете вязать ее вниз, вы увидите, что у вас будет там изделие наращиваться, и можете его примерять спокойно. Очень даже рекомендую вот так вот. Поэтому точно я вам не говорю, какую формулу вот эту вот. Не нужна она здесь. Просто вот вяжем той длины, которую вам хочется по вашей кофточке. Хотите чуть свободнее, значит, вяжите регланную линию чуть подлиннее. Хотите в прилипку, значит, можно вязать ее покороче. Так. И у меня еще вот этот цвет светло-голубой. Я только что присоединила второй моточек. Вяжу я в 2 нитки с одного клубка. Так, вот спицы все убрала эти на короткой леске. Все, теперь я полностью перешла вот на длинные спицы. Сейчас я их немножко вытяну. Здесь леску подтягиваю. Вот. И теперь у меня будет все тут хорошенько прям лежать. Вот он наш росточек, вот он наш перед, горлышко. И все изделие у нас будет вязаться с вами вот в таком направлении. Значит, моточек я подсоединила. Буду довязывать полностью этот моток голубого цвета. Дальше уже буду присоединять другой моток, но одну нитку убирать, а другую подсоединять от другого мотка. У меня будет плавный переход градиентом. Поэтому вот еще немного я провяжу голубого цвета, а потом включусь и покажу, как я буду присоединять другой цвет. Значит, вяжем мы самостоятельно дальше вниз. Также вот смотрите, в лицевых рядах мы делаем с вами накиды, провязываем этот ряд до конца, вот до зеленого маркера. Следующий ряд у нас будет изнаночный, закрепляющий. Мы вяжем также, только без накидов. Все накиды наши провязываем за переднюю стенку, скрещенной лицевой петлей. Значит, провязываем ряд без накидов, дальше идем на лицевой ряд, опять делаем, вот отсюда начинаем накиды, и там вот заканчиваем в конце ряда. Ну все, в общем, все вам объяснила, давайте вязать. Увидимся с вами чуть позднее. Вот я снова с вами для того, чтобы показать, как я присоединяю второй цвет. Вот у меня идут 2 нитки. Я сейчас нахожусь около начала нашего ряда. Хочу, чтобы мой цвет начинался прям сразу вот с начала следующего ряда. Одну ниточку я отрезаю, оставляя где-то вот примерно кусочек 3 сантиметра. Обрезаю ниточку. Беру нить другого цвета. И я всегда делаю узелок. Если вы не хотите делать узелок, вы можете просто соединить эти кончики, допустим, специальным клеем. Или просто начать вязать, а потом один конец спрятать потемнее и другой тоже кончик спрятать. Я всегда делаю узелок вот такой вот. Мне так надежнее и удобнее. Этот узелок будет с изнанки, поэтому кончики от него я спрячу, поэтому он будет незаметен. Так, вот у меня таким вот образом все произошло. Теперь я уже вяжу. Как раз у меня начало будет нового цвета с начала ряда. Вот, видите? Остаток этого ряда я вяжу также нитями голубого цвета. И подключается наша одна нить более темного цвета. Так, этот ряд у меня был лицевой. Я здесь делала прибавки
Делаю свою прибавку, перекидываю маркер, провязываю регланные линии. Следующий ряд у меня идет без прибавок. Так, вот давайте покажу, сколько нитки голубого цвета у меня осталось. У меня осталось вот это я буду все провязывать. Одна нить темного цвета, другая нить вот эта голубая. Вот столько количества пряжи я буду провязывать, чтобы мой переход был более таким вот плавным. Потом уже полностью перейду на вот этот цвет, подсоединю вторую нить. Давайте мы провяжем самостоятельно остаток нашего цвета, и затем я к вам вернусь. Вот я уже провязала полностью мой моточек голубой вот цвета. Осталось у меня вот совсем чуть-чуть. И впереди у меня здесь опять начало ряда. Я довязываю несколько петелек до начала ряда. И также эту ниточку обрежу сейчас, голубую. И присоединю уже вторую нить такого же темного цвета. Вот такой у меня темно-серый. И где-то обязательно вот себе запишите, сколько рядов вы провязали вот таким вот образом, чередуя два цвета разных. У меня это получилось, сейчас скажу, сколько раз, 2, 3, 4, 5, 6 рядов. Точно так же мы будем еще с вами делать, и когда будем присоединять сиреневый цвет. Также мы совместим вот этот цвет и сиреневый, и провяжем 6 рядов плавного перехода, и затем уже полностью перейдем на сиреневый цвет. Сейчас я вот довяжу чуть-чуть. Можно уже, в принципе, обрезать. Так, чтобы мне несколько петелек провязать. Давайте вот так. Все, вот у меня остатки. И присоединяю. Прям к этой нитке сейчас присоединю. Завяжу небольшой узелочек. И вяжу себе дальше уже полностью серым цветом. Так, здесь у меня идут накиды. Все, я перешла полностью на серый цвет. И вяжу так полностью нашу регланную линию до тех пор, пока ее длина меня не устроит. Затем я буду скидывать петли рукава на дополнительную нить и формировать подрезы. Как это сделать, я вам включусь и обязательно покажу. Так, девочки, я провязала регланную линию длиной 27 сантиметров. Так как у меня это мериносовая шерсть, и я знаю, что после стирки немножко полотно вытянется, поэтому я вяжу впритык, так чтобы потом это было мне более, скажем так, подходило. Просто эту пряжу я уже знаю. Мериносик, он тянется немного. Так, сейчас я буду... Вот, нахожусь я в начале ряда. Вот мое начало ряда, мой зеленый маркер. Заранее я приготовила себе дополнительную нить с иглой. Сейчас петли рукава я сниму на дополнительную нить. Петли одного рукава и второго рукава. И продолжу, сделаю подрезы на рукавах и продолжу вязать свое туловище по кругу. Значит, сейчас я нахожусь на спинке, то есть рукав я провязала. Я сейчас... Здесь у меня были накиды. Накиды я провязываю. Сейчас у меня начинается лицевой ряд, в котором я, если бы не снимала петли рукавов, делала бы накиды вдоль регланных линий. Накиды я уже тут не делаю. Получается, что я провязываю здесь вот первую регланную линию, перекидываю маркер, вяжу петли спинки, не довязывая 2 петель до
следующей линии реглана. То есть вяжем полностью спинку и встречаемся с вами около последних 2 петель вот здесь вот перед регланной линией рукава. Все, вяжем петли спинки самостоятельно, далее я к вам вернусь. Я подошла к последним 2 петлям спинки. Дальше у меня начинается регланная линия. Провязываю, значит, 1 петлю, последнюю петлю спинки. Убираю маркер, провязываю 1 петлю регланной линии. Все. Дальше начинаю снимать 2 петлю регланной линии на уже нашу дополнительную нить. Так, убираю маркер здесь. Снимаю все петли рукава на дополнительную нить. Значит, снимаем все петельки до следующего маркера. Потом мы с вами эти петли будем поднимать на спицы и вязать уже рукав. Чтобы петли наши не убежали, мы их снимаем на дополнительную нить. Также, если вы не любите снимать петли на дополнительную нить, можете их снять на дополнительные спицы, также круговые, и будут они у вас висеть на дополнительных спицах. Я тоже так иногда делаю. В данный момент я сниму их на дополнительную нить. Так, давайте я сейчас сниму все петельки и вот здесь вот к вам вернусь. Так, вот я подошла к окончанию нашей регланной линии, началу петель переда. Все петли рукава я пересняла на нитку. Значит, убираю здесь один маркер. 1 петлю от регланной линии я присоединяю к петлям рукава, а 2 у меня остается на петлях переда. Все. Все вот эти ниточки я завязываю. Так, все ниточки я завязываю. Давайте завяжем их на бантик. Вот. И начинаю уже вязать дальше. Так, теперь я вяжу дальше, и здесь я сейчас сделаю подрезы. На подрезы я сделаю 8 петель. Раз, вот таким вот образом. 2. Что камера плохо фокусируется. 3. Такие вот накиды. 4. 5. 6. 7. 8. 8 петель. Затянули все хорошенько. Как бы у меня рукав и так широкий, поэтому 8 петель, я думаю, будет достаточно вполне. Если еще изделие потянется, пряжа это. И начинаю вязать дальше лицевыми петлями. Так, здесь вот хорошо все подтягиваю. Маркер убираю. Что прям нету фокуса на камере. Так. И вяжу себе. Вяжу, значит, петли переда. Полностью их провязываю. И когда я подойду к петлям нашего 2 рукава, я к вам вернусь. Вяжем петли переда самостоятельно. Так, девочки, вот я подхожу ко 2 рукаву. Я почти довязала петли переда. Подхожу к нашим маркерам. Снимаю один маркер. 1 петлю я оставляю на петлях переда. А дальше также я беру иголку, заранее подготовленную с ниткой дополнительной. И начинаю уже скидывать 1 петлю регланной линии и все петли рукава
на эту нить. Все, давайте я скину свои петельки и вернусь к вам вот здесь, вот перед этим маркером. Вот я уже сняла свой второй рукав на дополнительную нить, подошла к началу ряда. Убираю зеленый маркер, снимаю одну петлю регланной линии и одеваю здесь зеленый маркер. Здесь будет у нас также начало ряда. Эту ниточку я завязываю, чтобы наши петельки никуда не убежали. И также делаю петельки подрезов. Вяжу дальше. Так, хвостик давайте уберем сюда. Также делаю накиды 8 петель. Раз. Два. Хорошо затягиваю их. 4. 5. 6. 7. 8. Все, 8 петель я сделала накидов. Маркер свой перекидываю зеленый и вяжу уже дальше лицевые петли. Хорошенько здесь подтягиваю. Маркер я здесь убираю. Все, теперь мы с вами никаких накидов делать не будем, а вяжем просто туловище наше по кругу лицевыми петлями. Петли рукава мы скинули. Сейчас я провяжу петли спинки и покажу вам, как провязать те накиды, которые мы делали на рукавах. Как провязать эти петли подрезов. Так, вот я подошла к петлям наших подрезов. И их я провязываю, вот так вот отодвигаю и провязываю их за заднюю стенку. Первый ряд будет очень таким нелегким, а дальше уже будем вязать как обычно. Просто их нужно провязать. Подрезы провязываем за заднюю стенку. Вот таким вот образом. Вот так вот. Так, вот мы провязали эти петельки. А дальше вяжем, как обычно, за переднюю стеночку. Значит, имейте в виду, вот мы сейчас вяжем серым цветом. У меня этого цвета остался вот всего один моточек. Я сейчас провяжу, наверное, полмотка на туловище и оставлю полмоточка, наверное, буду вязать этим же цветом рукава. То есть, как только у меня закончится, будет подходить к концу серый цвет, я закончу вязать туловище и просто перейду на рукава, чтобы мне по цвету посмотреть, насколько по сантиметрам мне хватает. То есть здесь вот я хочу как сделать? Хочу сделать одинаковые полоски по сантиметрам на туловище и на рукавах вот этого определенного цвета. Так что вот сейчас и где-то полмотка я буду вязать только туловище. Значит, вяжем дальше. То же самое мы делаем с петлями второго рукава, провязываем эти петли подрезов за заднюю стенку и вяжем просто дальше лицевыми петлями до тех пор, пока у нас не будет заканчиваться наш серый цвет. Если вы вяжете, например, одним цветом, то вяжите просто туловище той длины, которой вам нужно. Хотите короткое, сделайте
себе изделие, хотите, сделайте изделие длиннее, например, до середины бедра. Можете хоть даже платье вязать, как вам будет удобно. Так, девочки, я вот вязала этим цветом серым. Провязала немного сантиметров и поняла, что у меня заканчивается этот цвет совсем. Вот у меня осталось буквально, ну, оставалось где-то грамм 15 от моточка. Я обрезала здесь нить на туловище, оставила немножко себе, вот, чтобы сделать плавный переход к другому цвету. И начала уже вязать рукав. Вот он у меня. Один рукав, то есть я подняла петли рукава на спицы, подняла здесь на подрезах эти петельки, вот отсюда все соединила, вот у меня подмышка как будет выглядеть, и провязала несколько рядов вот также серым цветом, чтобы уже потом у меня было равное количество сантиметров вот здесь вот и вот здесь на туловище. Вот, чтобы не отличалось, то есть, чтобы не было здесь узкой полоски, например, вот такой, а тут вот такая огромная будет полоска. Поэтому решил я этот цвет добить. Один рукав я провязала, а второй, ну, вот немножко этим цветом, а второй я хотела вам показать, как я это делала. Хотите, если у вас цвета есть, пряжа такого цвета в доступности, то можете просто вязать все туловище сразу. А у кого, допустим, мало, как у меня, тут может немного провязать рукава. В принципе, здесь не имеет значения, что мы будем вязать первее. Как вам удобно, так и вяжите. Я всегда вот такого мнения придерживаюсь. Так, значит, ну вот это у меня спицы от туловища. Здесь, смотрите, мы сняли рукава на дополнительную нить. Сейчас нам надо все будет эти петли перекинуть на спицы. Я приготовила заранее спицы узенькие. Вот, это у меня номер 2,75. Сейчас я на них подниму петли, но вязать я буду спицами номер 4,5. Так же, как и здесь я вязала. Так же, как и здесь я вязала. Это просто мне, чтобы легче было поднимать спицы. Ой, петли. Приготовьте, пожалуйста, спицы. Маркер вам понадобится для этого и крючок. Петли мы будем поднимать вот на подрез крючком. Отсюда вот. Значит, сначала вот берем и вот с первой петельки, вот у нас тут видно эти петельки, поднимаем. Можно, в принципе, и 4 сразу спицы взять. Сейчас я, наверное, 4 спицы возьму. Вот я взяла спицы нужного мне размера, сразу 4,5. И начинаю поднимать свои петельки. Вот. Ровненько их начинаю все одевать на спицы. Все петли рукава одеваем на спицу. Так. А эту ниточку вот тянем и вытягиваем постепенно. Так, и дальше одеваем петли на спицу. Так, ну давайте сделаем это самостоятельно. Полностью все петли с рукавов одеваем на спицу. Вот все петельки рукава я одела на спицу. У меня, я пропустила одну петлю, но вот тут я ее пометила себе. Сейчас я буду провязывать ряд и все ее туда же сделаю. Значит, смотрим, берем нитку нашу, также в 2 сложения, вот, и начинаем сейчас поднимать петельки. Петельки будем поднимать крючком и вот этой вот ниточкой. Так же, как мы делали 8 с вами накидов, мы должны поднять с вами 8 петель. Вставляем, значит, крючок
Вот таким вот образом вытягиваем петли. Так, 2, 3, 4, 5, 6. В общем, так поднимаем 8 петель. 7, 8. 8 петель подняли. Одеваем эти 8 петелек на спицу. Все петли поднятые я сейчас переодеваю на спицу. Аккуратненько. Так, фокус что-то у меня тут барахлит. Все спицы, все петли я одела на спицу. И вот эти хвостики в начале петелек и от рабочей нити, их нужно будет хорошо затянуть. Все подтягиваем и начинаем вязать наш рукав. Вешаем здесь маркер. То есть начало ряда у нас на рукаве будет в подмышке. Вот они, подмышки наши. И начинаем провязывать лицевыми петлями все, как обычно. Обязательно смотрите, чтобы ваши петли не были перекрещенными. Когда вы их поднимаете, чтобы они все были вот так вот. Вот так. Не вот таким вот образом поднята на спицу. Если у вас петля так поднята, значит и провязать ее нужно за заднюю стенку. Вот. А если петля вот так вот, правой дужкой к вам, значит за переднюю стенку. А то вязание будет отличаться. И также должно совпадать количество петель на обоих рукавах. Оно должно быть одинаковым. Провязываем весь наш ряд таким образом. И также вот не забываем оставлять потом, когда мы провяжем нужную нам высоту полоски этой серого цвета, обязательно нужно еще учитывать тот хвостик, который у нас будет переход к другому цвету, также оставлять, вот если у вас цвет заканчивается, чтобы все это было равномерно и одинаково. Так, уже приближаемся к моей слетевшей петле. Сейчас я ее быстренько одену. Так, вот она у меня слетела еще разок. Все, теперь я спокойненько себе вяжу дальше. Приближаюсь уже к нашим набранным петлям, то есть к нашей подмышке, к петлям подреза. Так, вот здесь вот я эту нитку, начало наше, подтягиваю хорошенько, беру ее прям вот туда вот этой рукой зажимаю, чтобы петля, не было там дырочки. Все аккуратно надо хорошо подтягивать, а то будет дырочка. Ну, дырочка даже если будет, не беда, мы ее закроем с вами ниткой этой. Вот видите, вот так вот прям. Не стесняйтесь, подтягивайте как можно сильнее.
Здесь уже у меня петли так лежат, что я их провязываю за заднюю стенку, а то у меня получатся перекрещенные петли. Вот эти петли подрезов я провязываю за заднюю стеночку. Так. Я приближаюсь к нашему маркеру уже. Все, мы с вами провязали первый ряд. Дальше мы вяжем по кругу рукав, как обычно. Как обычно. Необходимое количество нам этого цвета. Количество сантиметров. Смотрите, какая у вас будет полоса. И, кстати, в рукаве нам нужно будет выполнить убавки. Убавки я вам пока сейчас не буду показывать, потому что я здесь провяжу буквально 2-3 ряда и переключусь опять на свое туловище. На свой другой цвет уже буду вводить в туловище. Вот. Значит, вяжем рукав. Довязываю я вот серый цвет и возвращаюсь к вам. Так, девочки, у меня закончился цвет мой серый на рукаве. И сейчас я буду подключать уже другой цвет и продолжать вязать рукав дальше какое-то время. Вот, значит, у меня сейчас на рукавах на каждом рукаве по 77 петель. Значит, обхват моего запястья 18 сантиметров. То есть вот здесь вот на запястье у меня будет 18 сантиметров умножить на 2 петли в 1 сантиметре. Получается 36 петель. Значит, на запястье у меня будет 36 петель манжет. Так, 77. Я вычитаю 36, получается 41 петля. 41 петлю мне нужно будет убавить. Значит, длина моего рукава от подмышки до окончания манжета 54 сантиметра будет. По внутренней стороне я мерила. 8 сантиметров у меня будет манжет. Давайте я здесь подпишу, что это 8. У меня он будет высокий. Я люблю высокий манжет. 8 сантиметров. Значит, 54 минус 8 получается 46 сантиметров. 46 сантиметров мне нужно провязать от подмышки до начала манжета. Давайте напишем, нужно провязать. Провязать до начала манжета. До начала манжета. Значит, эти 46 сантиметров я перевожу в ряды. 46 сантиметров я умножаю на 2,7 ряда, и получается 124 ряда я должна провязать. Теперь как узнать, когда нам делать убавки? Для себя вы решите, какой рукав у вас будет. Либо он будет облегающий, либо он будет средний такой, среднего облегания, либо он будет широкий. Я люблю широкий рукав, то есть рукав как бы фонариком. То есть здесь он широкий, а тут он резко будет сужаться к манжету. Поэтому я вам сейчас скажу, как сделать убавки. Кто вяжет рукав узкий, тот, значит, вот эти вот 124 ряда делит на 41 петлю, которую нужно убавить. И вот у меня, по-моему, получается там 3 целых с чем-то. Значит, и вот эту цифру, вот в этой цифре в каждом, допустим, 3-м или 4-м ряду вы начинаете делать убавки. На счетчике рядов вы откладываете, сколько вы рядов связали, чтобы не запутаться с убавками, чтобы все они были равномерно сделаны. Дальше я буду делать убавки не через 3-4 ряда, а в каждом 10-м ряду. Вот для себя я решила, что я буду делать убавки в каждом 10-м ряду в рукаве. В каждом 10-м ряду. Значит, 10 рядов я связала, щелкнула
счетчиком рядов, сделала убавку и по новой вяжу 10 рядов. Все те петли, которые у меня останутся, я резко их убавлю. Буду на резинку переходить один на один здесь на манжете, чтобы у меня получился такой вот красивый, широкий, от широкого к узкому переход к манжету. Вот. Это что касается расчетов. Теперь как нам сделать эту убавку? Сейчас я нахожусь как раз вот, подключила я новый цвет. Значит, сейчас я буду убавлять последнюю петлю моего ряда и первую петлю следующего ряда. То есть получается, я сейчас в 10 ряду. Я буду убавлять последнюю петлю в 10 ряду и первую петлю в 11. Как это будем делать? Значит, петельку эту я снимаю, маркер перевешиваю сюда и петли разворачиваю. Эти две петли я разворачиваю таким вот образом и провязываю их за заднюю стеночку. Вот. У меня получилась такая вот незаметная убавочка. И вяжу дальше. Все, 10 рядов я связала, отложила. Теперь у меня будет следующая убавка в 20 ряду. Вяжем так, делаем убавки. Нужное количество вам сантиметров. Я провязала свое туловище, вот, сделала на нем 1, 2, 3, 4, 5 полосок. Все полоски у меня широкие, шириной 9 сантиметров. Это очень важно. Нужно делать одинаковые полоски, чтобы изделие смотрелось красиво. Здесь вот у меня тоже получилось серого цвета 9 сантиметров. Вот. Сейчас я довяжу этот ряд до конца и начну уже присоединять опять вот сиреневую нить. Но так как я уже спускаюсь к бедрам, да, фигура у меня, она расширяется сильно в бедрах. У меня такая фигура в виде груши. И поэтому я, померив, решила сделать по бокам вот здесь вот прибавки. Как я делала прибавки, сейчас расскажу и покажу вам. Вот сейчас попробовала сделать одну прибавку. Значит, давайте довяжем вот до зеленого маркера, до начала ряда. И я вам объясню, как я делала прибавки. Так, вот я довязываю, подхожу к началу нашего ряда. И здесь я сразу поменяю цвет нити. Одну нить я отрежу и буду присоединять уже другую нить. Все, я присоединила здесь еще сиреневую нить. Сейчас вот буду провязывать уже с начала ряда. Значит, смотрите, мы подошли к началу ряда, и отсюда вы начинаете делить свое вязание на две части. Мы сейчас находимся вот в подмышке на наших подрезах, в середине наших подрезов. Вот здесь у меня сбоку начало ряда. И, значит, я начинаю отсчитывать ровно половину от своих петель, и там, где у меня половина, я вешаю маркер. Здесь мы будем делать прибавки. Прибавки я решила делать с двух сторон по одной петле, прибавлять. Значит, после зеленого маркера я сделаю прибавку, и далее после вот розового маркера сделаю прибавку. И буду делать прибавки через каждые 5 рядов по 2 петли за ряд. Вот. Прибавки я буду здесь делать своим любимым способом, с помощью накида. Так, вот мы перешли к началу ряда, и я делаю обычный вот такой вот накид. Это мой самый любимый способ прибавок. Не с протяжки, я не люблю с протяжки делать. Вот, и сделала накид, и вяжу дальше вот до розового маркера. Там я сделаю еще один накид. И в следующем ряду я эти накиды буду провязывать за заднюю стенку. Сейчас я вам
Довяжу до розового маркера, покажу еще раз, как я делаю прибавки. А потом покажу, как я их провязываю. Подошла к другой середине свитера. Здесь также я перекидываю маркер и делаю вот такой вот накид. Вот на спицу и вяжу себе дальше. Все, сейчас подойду к зеленому маркеру и покажу вам, как я провяжу эти накиды. Провяжу я их за заднюю стенку. Вот я подошла к началу ряда, и вот он мой накид. Я его за заднюю стеночку вот так вот провязываю. Вот такой вот. Получается такая петля. Вот. Вот здесь я делала прибавку. Вот здесь она незаметная. И здесь точно так же я сделала прибавку. В общем, провязываем все наши накиды за заднюю стенку. Я делаю накиды через каждые 5 рядов. В 6-м я делаю 2 накида за ряд. Все вяжем дальше самостоятельно. Смотрим необходимую нам ширину и длину изделия. Вот, я провяжу еще, наверное, сантиметров 5-6 и к вам вернусь. Так, я закончила вязать изделие в длину. У меня получилось 61 сантиметр. Закончила вот я на сиреневой нити. И сейчас я буду уже вводить нить серого цвета и переходить на резинку 1 на 1. Сделала я 6 прибавок. 6 петель прибавила немножко. Чуть-чуть мне нужно было прибавить, и эти прибавки я сделала. Вот. Чтобы перейти на резинку на 1 на 1, нужно обязательно, чтобы было четное количество петель. Если у вас количество петель нечетное, то одну петлю сократите, пожалуйста. Все, сейчас присоединю я спицы номер 3,5 и буду вязать резинку уже. Так, вот я нашла до начала ряда, поменяла спицы на 3,5, перекидываю маркер, и уже с этого ряда я начинаю вязать одну лицевую и одну изнаночную петлю. Первая у нас будет лицевая, вторая изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Все, я перехожу, так и вяжу дальше до конца ряда и вяжу нужную мне длину. Где-то я буду вязать сантиметров 4-5, вот так вот. Вы смотрите сами, какой длины резинку вы хотите сделать на джемпере. Я вот сделаю такую, где-то 5 сантиметров. Закрытие я буду делать иглой. Когда я провяжу резинку 5 сантиметров, я к вам вернусь и покажу вам, как делать закрытие петель иглой. Смотрите, вот этот маркер, который у нас разделял вязание пополам, мы его сейчас убираем. Он нам больше не нужен. Просто снимайте его и в сторону ложите. И вяжем дальше до начала ряда, до зеленого маркера. Так, девчонки, я провязала свою резинку 5 сантиметров. Вот. А сейчас я уже непосредственно перейду к закрытию петель иглой. Вот, но перед тем, как приступить к этому закрытию, я провяжу 2 ряда полой резинки. Как это сделать? Смотрите, вот у нас начало нового ряда, перекидываем маркер. Лицевые петли мы снимаем, рабочая нить за петлей, а изнаночные провязываем. Лицевую снимаем, рабочая нить за петлей, изнаночную провязываем. Лицевую снимаем, а изнаночную провязываем. Лицевую снимаем, изнаночную провязываем. Лицевую снимаем, изнаночную провязываем. Так мы вяжем до конца ряда. Второй ряд полой резинки мы вяжем следующим образом. Лицевые мы провязываем, а изнаночные мы снимаем нить перед работой за заднюю стенку, чтобы наша вот эта рабочая нить повторяла перемычку изнаночной петли. Лицевые мы провязываем,
а изнаночные переснимаем за заднюю стенку, рабочая нить перед петлей. Так, лицевые провязываем, изнаночные переснимаем. Лицевые провязываем, изнаночные переснимаем, рабочая нить перед петлей. Лицевые снимаем, изнаночные, лицевые провязываем, изнаночные переснимаем. Все, так мы вяжем до конца ряда. Так, все, вот я закончила, провязала 2 ряда. И теперь уже буду делать непосредственно закрытие иглой. Для этого нам понадобится с вами игла с широким ушком. Туда я проделаю нитку. Нитку от клубочка вы отрезаете, оставляя вот подлиннее нитку, прям оставляйте, продеваете в иглу и давайте приступим. Маркер убираем, он нам больше не нужен. Первая петля у нас лицевая, мы ее провяжем. Затем берем иголочку, вводим нашу иглу в изнаночную петлю слева направо. Протягиваем ниточку аккуратно. Следим, чтобы нигде ничего не перекрутилось. Так вот, петлю мы не скидываем. Дальше берем петлю, левую дужку лицевой петли и правую дужку переднюю следующей лицевой петли, которая идет за изнаночной. Продеваем нить туда. И теперь опять вставляем иголку в изнаночную петлю, но уже справа налево. Протягиваем все аккуратно. Так, протянули. Вот мы с вами скрепили 2 петельки. Вот эти 2 петельки мы сбрасываем со спицы. Все, мы их скрепили. Теперь опять также вставляем иглу в изнаночную петлю слева направо. Продеваем нашу ниточку. Находим здесь петлю, предыдущую лицевую, которую мы уже скинули. Ее левую дужку. Вот она. Вот она, левая дужка. И захватываем петлю лицевую, которая идет после изнаночной, за вот эту переднюю дужку. Протягиваем нить. Аккуратненько, чтобы ничего тут не запуталось. За этим нужно следить. Так вот, протянули. И теперь выводим, значит, опять вводим в изнаночную петлю, только справа налево иголку. Протягиваем. Все, мы скрепили между собой 2 петли. Их мы скидываем со спицы. Так, вот у нас получается вот такой вот красивый, аккуратный краешек. Давайте еще раз вместе это сделаем. Вводим иглу в изнаночную петлю слева направо. Кот у меня кричит тут. Уже не знаю, что ему нужно. Так. Ввели. Находим здесь левую дужку петли лицевой, которую мы уже скинули. Вот она. Сейчас я вам покажу. Вот. Вот эта лицевая петля. Вот. И захватываем следующую лицевую петлю после изнаночной за переднюю дужку. Протягиваем нить. Протянули. И вводим опять в изнаночную петлю, только справа налево иголку. Протягиваем.
Все, мы скрепили 2 петли, сбрасываем их, эти 2 петли, со спицы. Вот. И повторяем все то же самое. Вводим в изнаночную петлю слева направо. Теперь находим левую дужку лицевой петли, которую мы скинули, вводим в другую лицевую петлю за переднюю дужку, протягиваем нить, протянули, и теперь выводим опять в изнаночную петлю, только справа налево. Все, скрепили 2 петельки и сбрасываем их со спицы. Вот. Вот такой краешек получается. Давайте это еще раз сделаем вместе. Вводим в изнаночную петлю слева направо, протягиваем. Протягиваем нить. Находим левую дужку лицевой петли. Захватываем следующую лицевую петлю за переднюю дужку. Протягиваем. Так, протянули и выводим опять в изнаночную, вставляем иглу, только справа налево. Все, скрепили 2 петли между собой и скидываем эти 2 петли со спицы. Все, делаем так до конца нашего ряда. Все, я закрыла полностью свой край. Вот такой вот у меня получился красивый, он и эластичный. Немножко петельки кривят, но после ВТО все это разровняется. Сейчас я спрячу кончик и приступлю к вязанию рукавов. Вот у меня здесь на сером цвете я закончила. Сейчас подцеплю это все. Петельки все одену на спицы и буду вязать уже рукава. Значит, провяжу я полоску вот такую же 9 сантиметров и перейду на другой цвет. Так, девочки, я снова на рукавах. Один рукав я полностью довязала. Вот такой вот он у меня. Закрыла петельки. Вот такой манжетик у меня получился. И сделала я 12 убавок. Вот, внутри рукава я сделала 12 убавок. Сейчас я перешла вязать второй рукав. Значит, второй рукав. Вот у меня линия подрезов, наша подмышка. Начало ряда я сделала в середине линии подрезов. Вот, повесила я здесь маркер. Все, сейчас я на сером цвете. Сейчас я на своем сером цвете и считаю ряды. Убавки я делаю в каждом 10-м ряду, напоминаю вам. Сейчас я провязала 5-й ряд и вяжу 6-й. Вяжем самостоятельно. Сейчас включусь, опять покажу вам, как делать убавки. Напомню. Так, вот я довязываю 10-й ряд. Дохожу до последней петли. Переснимаю ее на правую спицу, убираю маркер, одеваю эту петлю на левую спицу. Маркер одеваю уже на правую спицу. Дальше вот эти 2 петли я разворачиваю вот таким вот образом. Так, у нас слетела ниточка. Все, я развернула.
Ввожу спицу за заднюю стенку и провязываю их вместе одной лицевой петлей. Вот так мы делаем убавки. Все, 10 рядов связала, отмечаю и иду вязать следующие 10 рядов. Все убавки делаем по такому принципу. Разворачиваем 2 лицевые петли и провязываем их вместе одной петлей за заднюю стенку. Все, вяжем дальше. Необходимое нам количество сантиметров. Сейчас вот я довязываю серый цвет. Вот молюсь, чтобы пряжа у меня не кончилась. Вот прям чуть-чуть совсем осталось. Мне же еще нужно провязать переход с голубым, потому что заканчиваю я рукава вот голубым я закончила. Вот, и нужно вот этот переход провязать одной ниткой вместе с голубой. Одну голубую, другую серую. И пряжа осталась у меня немножко. Я думаю, что хватит, конечно. Ну, прям вот впритык серого цвета у меня. Вот, изначально я, конечно, хотела белый цвет, белые полоски, но когда я посмотрела этот белый цвет, то мне совсем не понравилось. Слишком как-то ярко, слишком как-то аляписто. Ни к чему он здесь. С этими оттенками он не смотрится просто. Просто не смотрится. К нему тогда нужны были какие-то яркие цвета. Здесь цвета спокойные, поэтому я его распустила и заменила другим серым цветом. Все, девчонки, вяжем. Вот я уже вместе с вами провязала рядок. Вяжем дальше. Встречаемся, наверное, давайте вот на переходе встретимся, когда будем присоединять вторую нить. Я вам покажу еще раз, как я ее присоединяю. Так, девочки, вот я перешла на голубой цвет, провязала уже один ряд. Это второй у меня ряд. И осталось у меня нитки буквально вот чуть-чуть. Вот столечко. Вот, не знаю, на 7 рядов еще хватит, на 8. Постараюсь как-то и это все уместить. Все, я перешла на голубой цвет. У меня сейчас одна нитка серая, другая голубая. Ну, то есть не полностью на голубой цвет, а чередование. Вот этот кусочек чередования я вяжу. Значит, мне нужно провязать так 9 рядов. Вот ряд я провязала, сейчас вяжу второй. Как только я перейду полностью на голубой цвет, я к вам вернусь. Вяжем дальше наше изделие. Так, девочки, я уже присоединила вот вторую голубую нить. Мне немножко не хватило. Вот смотрите, мой этот рукав, вот здесь такой вот переход в 9 рядов. А здесь у меня, видите, как получается. Вот, ну, я думаю, что здесь буквально вот 2 ряда не хватило. Ну, так как здесь не особо вот это видно, не сильно ярко, я думаю, что ничего страшного. Вот буквально вот мне не хватило на 2 ряда ниточки. Буквально вот метра прям не хватило, поэтому я вяжу вот таким вот образом. Вот. Ну, что же теперь делать? Все, я вяжу голубыми нитками все. Вот. Теперь я измеряю просто непосредственно от подрезов. Рукав вот здесь вот, от наших подмышек. От петель подреза я меряю сантиметром. И ориентируюсь, сколько мне до манжета вот вязать. И также убавки должны быть одинаковые. Как на первом рукаве, вот я сделала на первом рукаве 12 убавок, то же самое я сделаю на втором рукаве. Вот, чтобы у меня был рукавчик одинаковый. И перейду уже на спицы 3,5. Вам покажу, как я перешла на резинку. Потому что здесь я провязывала через одну петлю провязывала лицевой, и 2 вместе лицевые я провязывала как изнаночную петлю, потому что у меня здесь было много петель вот на рукаве, и чтобы их как-то сократить, я вот так вот сделала, и это все у меня вот так красиво получилось. Вот, то есть это все еще вот петельки здесь постираются и выровняются. Вот, смотрите, и закрыла все это иглой. Вот такой рукавчик. Так, ну ладно, вяжем, хватит болтать. Все, вяжем, встречаемся, когда я буду переходить на резинку 1 на 1. Так, все, я провязала свою длину.
Сейчас вот я довязываю вот этот ряд и буду уже переходить на чулочные спицы номер 3,5 для вывязывания резинки 1 на 1. Так, давайте маркер пока снимем. Значит, вяжем одну петлю лицевую, а следующие 2 лицевые мы провязываем, вот так вот спицу туда вставляем, за переднюю стенку изнаночной петлей. Так, одну лицевую и следующие 2 вместе лицевые изнаночной петлей вяжем. Опять одну лицевую, 2 вместе изнаночной петлей, одну лицевую, 2 вместе изнаночной петлей. Так, одну лицевую, 2 вместе изнаночной петлей. Сейчас у меня вот перед тем, как перейти на резинку, у меня на спицах было 64 петли. И это много, если я буду вязать каждую петлю, одну лицевую, одну изнаночную, слишком широкий манжет получается. А если каждые петли вязать по 2, то получается слишком узкий. Поэтому я решила причередовать и через одну сделать вот так вот. Одну провязываю лицевую и 2 вместе лицевые изнаночные. Так, мы здесь закончили изнаночной на этой спице. Так, лицевая и 2 вместе изнаночной, лицевая, 2 вместе изнаночной. Все, вяжем так до конца ряда. Так, все, я перешла полностью на чулочные спицы, на резинку 1 на 1. Сейчас вот у меня уже второй ряд резинки идет. Первый я провязала. Значит, и так мне нужно провязать 18 рядов. Значит, вяжем с вами резинку 1 на 1, 18 рядов. Также не забываем, что в последние 2 ряда мы должны перейти на патентную резинку. 2 ряда мы провязать должны патентной резинкой. Вот, давайте свяжем 16 рядов, и я к вам вернусь. Вместе будем закрывать наши петельки. Все, вяжем резиночку 1 на 1, и я к вам возвращаюсь. Так, девочки, я забыла вам сказать, что после 66 петель, как я перешла на резинку 1 на 1, сократила немного, у меня осталось сейчас на манжете 42 петли. Через одну петлю я сокращала, и сейчас у меня 42 петли. То есть манжет я вяжу 42 петли. Одна лицевая, одна изнаночная. Вот. Ну все, вяжем так дальше. Встречаемся перед началом патентной резинки. Так, все, я подхожу к концу уже своего вязания. Сейчас я перехожу на патентную резинку. Значит, вяжем первый ряд патентной резинки. Мы изнаночные провязываем, а лицевые переснимаем рабочую нить за петлей. Изнаночные провязываем, лицевые переснимаем рабочую нить за петлей. Изнаночную провязываем, лицевую переснимаем. Так мы вяжем до конца нашего ряда. Подходим ко второму ряду. Во втором ряду мы будем изнаночные переснимать за заднюю стенку, рабочую нить перед петлей, а лицевые провязывать. Изнаночные переснимаем за заднюю стенку, рабочую нить перед петлей, а лицевые провязываем. Изнаночные переснимаем, лицевые провязываем. Вязание не затягиваем. Так мы вяжем с вами до конца ряда.
Все, я провязала 2 ряда патентной резинки. Начинаем закрывать наши петли. Значит, я провязываю лицевую петлю. Закрывать мы начнем с изнаночной. Маркер убираю. Ввожу иглу слева направо в изнаночную петлю. Протягиваю нить. Протягиваю нить, подхватываю вот эту провязанную лицевую петлю, ее левую дужку, и следующую петлю после изнаночной, лицевую за правую дужку. Протягиваю нить. Смотрим, чтобы тут ничего не перепуталось. Спицы цепляются, чулочные. Так, все протянули. Теперь ввожу в эту же изнаночную петлю, только справа налево. Нить протягиваю. Все, и скидываю вот эту петлю, изнаночную и лицевую, со спицы. Мы закрыли с вами 2 петли. Дальше у нас здесь изнаночная петля. Также ввожу иглу слева направо, протягиваю нить. Ищу левую дужку предыдущей петли лицевой и ввожу иглу в следующую после изнаночной лицевую петлю. Протягиваю нить. Теперь ввожу иглу в изнаночную петлю справа налево. Протягиваю нить. И 2 петли сбрасываю со спицы. Мы закрыли с вами еще 2 петли. Опять ввожу иглу в изнаночную петлю слева направо. Протягиваю нить. Захватываю левую дужку предыдущей петли лицевой и сцепляю со следующей за изнаночной лицевой петлей. Протягиваю нить. Ввожу иглу в изнаночную петлю справа налево. Протягиваю нить. И сбрасываю 2 петли со спицы, изнаночную и лицевую. Закрыли еще 2 петли. Делаем так до конца нашего ряда со всеми нашими петлями. Мы с вами закроем петли иглой. Очень аккуратный и ровный край получается при этом и эластичный. Все, скидываем. Все делаем дальше самостоятельно. Все, девочки, мы с вами связали этот джемпер. Вот мои рукавчики. Вот мои подрезы. Все тут дырочки я спрятала. Вот здесь была дырочка, я ее аккуратно скрепила. Все вот так вот даже красиво и выглядит. Второй тоже подрез. Все очень аккуратно. Остается только мне спрятать кончики и сделать стирку изделия. Я надеюсь, что вязать со мной вам было очень приятно. Хочу сказать, чтобы вы подписывались на мой канал, ставили лайки обязательно и нажимали на колокольчик для того, чтобы не пропустить выход новых роликов. Я буду с вами прощаться. Фото изделия я поставлю в начале мастер-класса, как это изделие смотрится на мне. Желаю всем ровных петелек. Всех люблю, целую. Пока-пока. Ваша Елена.